Юрий Разумовский, хороший парень. Камэск, с которым на войне летал я в паре, сказал однажды обо мне: «Хороший парень». Как на погон легла тогда на вроде лычка и прикипела на года вот эта кличка. Война закончилась, и тут в дыму, в угаре пришел с войны в литинститут хороший парень. Пришел медалями звеня, как на гитаре, и снова звали все меня хороший парень. А я на Пушкинской сидел в четвертом баре, мне кто-то на ухо сипел: «Хороший парень». Меня та кличка жгла до слез, почище брани никто не брал меня всерьез. Хороший парень. Стихи пишу я много лет и не бездарен, но для поэтов не поэт. Хороший парень. Редактор не пускал в печать, хозяин, барин, не мог я кулаком стучать. Хороший парень. И сомневаться уж привык в своем я даре, уже не парень, а старик. Хороший парень. Когда закончу путь земной в дубовой таре, то кто-то скажет надо мной: «Хороший парень».